Я не мог не подойти, показать вам эти инструменты. Хочу сказать, что у автора мозолистые руки. Это достаточно серьезно. Люди подходят, поздравляют его. Волшебная музыка. Ну, можем автопати устроить. Если есть куда поехать, можем потанцевать. Деткам нужно попробовать. Здравствуйте, дорогие зрители! По своей давнишней привычке не люблю делать непроанонсированные репортажи. И вот сегодня будет вечерний концерт, это правильно так называется. Скоро начало. Мы в здании планетария. Здесь проходит профессиональная выставка по живописи и графике. Ну, посмотрим. Я, конечно, слабо разбираюсь в этом деле. Практически Пикассо. Небесно-голубой накал
продавала. Это мое творчество. Добрый вечер всем. Здравствуйте. Рад, что мы собрались. Каждый себе всем. Я начал свое творчество с 2008 года. Начал играть на таких штуках с 2014 года. Упражнениями определенными, делаю определенные физические упражнения для того, чтобы сидеть еще вот играть на них. То есть играть на этих штуках, оказывается, не думайте, что этого достаточно. А? Ага. Хорошо, хорошо. Ну, окей. Мы еще хотим напомнить, дорогие друзья, пожалуйста, сегодня наш концерт подразумевает демонстрацию звездного неба в абсолютно полной темноте. Во второй части программы очень просим в этот момент не пользоваться никакими источниками света, телефоны, фонарики, это все может быть между этим глиняным кувшином, стальной бочкой, Индией, Карибским морем и Швейцарией. Кувшин – это музыкальный инструмент кхатам, один из древнейших ударных инструментов Индии. Остальная бочка послужила основой для создания музыкального инструмента стил-пан, родом из Тринидад и Тобаго, островное государство в Карибском море, недалеко от побережья Венесуэлы. В этом месте возникли целые ансамбли, так называемый стил-бэнд. В 1976 году такой стил-бэнд выступает в Швейцарии на фестивале в городе Берн. И музыка оказалась такой живой и необычной, что в Швейцарии создается множество таких ансамблей. Основатель одного из первых стиль-бэнд Феликс Роне вместе с друзьями из ансамбля создает в 1993 году компанию Pan Art, которая занимается разработкой, производством и настройкой стил-пан. Позднее к ним присоединяется Сабина Шерер. Еще один герой нашей истории – Ретто Вебер, музыкант швейцарского перкуссионного оркестра. Много путешествовал вокруг света и интересовался музыкой разных культур. Однажды он пришел в мастерские Pan Art, чтобы настроить свой стил-пан, а заодно взял свой гатам и сыграл на нем. А затем сказал: «Не могли бы вы поместить звуки стил-пан в этот инструмент? Сделать гатам с нотами. К тому же будет решена проблема хрупкости гатам». На что Феликс ответил: «У вас есть час?» Таким образом, Феликс и Сабина создали первый прототип Ханг от Pan Art. Это было в октябре 1999 года, недалеко от города Берн, то место, где идея Ханга постепенно обретала форму вблизи швейцарских склонов, которые дали инструменту его имя. На местном диалекте немецкого «ханг»
означает «рука», а другое значение – склон холма, изгиб долины, как плавные линии инструмента. Со временем по всему миру появились мастера, которые научились изготавливать похожие инструменты. Есть такие и у нас в Харькове – Амана Хандман. Говорят, что в звучании они даже превзошли швейцарских мастеров. Как раз на них сегодня играет наш исполнитель Вячеслав Харгван. Для создания ханга потребовались миллиарды ударов молотком. Такой опыт не может быть получен быстро. Этот инструмент объединяет в себе различные культуры, страны, народы.
Немножечко взбодрить вас. Я сыграю опять горную весну. И пообщаемся.
Браво! У нас каждый концерт, он как импровизация получается определенная. То есть как со стороны Славика, игры барабанов, так и того, что наверху происходит. Да, каждый концерт особенный. И каждый для себя тут может что-то видеть свое в визуализациях, в музыке. Спасибо. Выразить вот тот момент, когда случилось А. Да, когда это случилось? Непонятно. Потому что очень много есть событий, которые были там с детства прям. Потом, но они все, понимаете, как это картинка, общая, скажем, целая картинка. И вытащить теперь какой-то пазл, сказать, что вот какой-то лишний или какой-то первый, как это случилось, какой был импульс. Может быть, импульсом было как раз то, что папа с мамой любили друг друга, может быть, а я еще и не был вообще. Но потом случилось то, что папа был даимистом. Ну, то есть, понимаете, они же передаются все информационно. В какой-то момент эти инструменты помогли мне увидеть что-то такое очень запредельное. Назовем это словом таким, да, вот таким словом. Очень хитрое, кстати, слово. Но есть то, что мы не можем объяснить сферу некой обусловленности или сферу того, что это безграничное просто такое великолепие просто вот этого всего. Музыка — это то, что нас выравнивает, гармонизирует. Достопочтеннейшая публика, позвольте мне похвалить Вячеслава Харугвана, но хочу сказать, что то, что происходит в Звездном зале, на самом деле это симбиоз и содружество. Абсолютно согласен. Спасибо публике, Да. столь интеллигентной, проникновенной и утонченной. И давайте поаплодируем друг другу. Спасибо большое. Итак, я представляю творческую группу. Прежде всего, благодарим вас. До новых встреч.